Двери закрыты поздней порой, кто-то стучит, отзыва нет и усталой рукой, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. В сердце уныние, радости нет, кто-то стучит, в доме погас утешение свет, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Совесть томит обличение глаз, кто-то стучит, зов не смолкает в душе ни на час, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Стук все сильнее звучит за стеной, кто-то стучит, грешник, покайся и сердце открой, кто-то стучит. Это Спаситель у двери стоит, кротко стучит, нежно стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Сердце открой, он недуг исцелит, снова Христос стучит. Почему ты стучишь в мое сердце, Христос? Почему ты не входишь в него? Или оно недоступнее неба и звезд, недоступнее мира всего? Распахнуть мое сердце ты мог бы давно, за тобою идти приказать. Но зачем тебе страх и покорность рабов? Ты меня хочешь другом назвать. Ты вселенную словом своим сотворил, ты сказал, и явилось бытие. Жизнью, силой, движением наполнился мир, и ты вечный владыка его. Распахнуть мое сердце ты мог бы давно, за тобою идти приказать. Но зачем тебе страх и покорность рабов? Ты меня хочешь другом назвать. А у сердца простого стоишь и стучишь, самовольно не хочешь войти. Ты не властвуешь здесь, но со мной говоришь языком равноправной любви. Распахнуть мое сердце ты мог бы давно, за тобою идти приказать. Но зачем тебе страх и покорность рабов? Ты меня хочешь другом назвать. Столько сделать не смогут запрет и закон, сколько в силах любовь совершить. И ты ждешь у дверей, мой Господь дорогой, и стучишь в мое сердце, стучишь. Распахнуть мое сердце ты мог бы давно, за тобою идти приказать.
Но зачем тебе страх и покорность рабов? Ты меня хочешь другом назвать, распахнуть мое сердце ты мог бы давно, за тобою идти приказать. Но зачем тебе страх и покорность рабов? Ты меня хочешь другом назвать. Стучи, Господь, пожалуйста, стучи, стучи. Мы, люди, склонны часто забываться и, закрывая двери, сердца на замки, чему-нибудь земному отдаваться. И, закрывая двери, сердца на замки, чему-нибудь земному отдаваться. И как же благодарны мы Тебе, когда вдруг пробуждаемся от стука и чувствуем в озябнувшей душе горячую волну Святого Духа. И чувствуем в озябнувшей душе горячую волну Святого Духа. Стучи, Господь, пожалуйста, стучи.